Хочешь превратить свою любимую клавиатуру в низкопрофильную? Решение есть. Сегодня у нас так называемый middle-переключатель. Он имеет стандартное расположение пинов, однако размер у такого свитча — это нечто среднее между low-профилем и обычным MX-переключателем. Данный свитч трехпиновый, подсветка без рассеивателя, зато стем имеет дополнительные стенки. По материалу здесь стем из полиацеталя, нижняя крышка нейлон, верхняя поликарбонат. При смазке таких материалов должен получиться кремовый тайпинг.